Ехали в Чихачево. Батюшке Ники, он идет в службу. Вот. Сегодня 29 число. С Божьей помощью доехали. Вот все наши тут небольшая. Вот так тут все. Там вон машины еще стоят-то. Вот я тут. Господи, Божьей помощью мы доехали. Страшно, но надо ехать. Друзи же искушающий знамени от него искаку с небесе. Он же ведает помышления их речей. Всяко царство само в себе разделяется. Там батюшка на священнике. И дом на дом падает. Аще же и сатана сам в себе разделися. День и ночь читают всю эту молитвы. Аще же аз о Вельзевуле изгоню бесы, сынами вашего. Очень хорошо. Ибо ради ти будут вас. Вот все.